Что, ребят, куда нам спешить, скажите мне? Мы же играем. Мы играем в Half-Life. Вот зачем нам вообще куда-то спешить, что-то кому-то доказывать? Вот видите, здесь это очень похоже, кстати говоря, на традиции игры в Денди. Игр в и дендевских игр, что вот просто вот так вот пригнулся и прошел мимо вентилятора, который бы тебя иначе покрошу в капусту. О, видите, этот уже, видимо, мозгопылесос попался. В общем, все как я мечтал. Я по вентиляции тут хожу. Так, и здесь я не хочу тратить патроны. И тем более, видишь, этим гвоздодером прекрасно все работает. Но я думаю, что, и, кстати, можно пока... Опа! А знаешь, что мы сделаем, ребят? Попытаемся мы побыстрее тут пробежать. Давай снова загрузить игру. Вот это автосохранение мы загружаем. Вот мы оказываемся вот тут. Значит, тут... Ой! Ну, видишь, вот так вот это и заканчивается. Нет, не, подожди. Вот это автосохранение. Да, еще раз. Так, здесь мы пригнулись. Так, пригнулись, прошли. Так, и здесь вот тогда, смотри, сейчас мы опять вот это вот так вот сделаем. Так, и побежали. А, нет, видишь, не хочет. Ну ладно, здесь светло, хорошо. Достанем пушку и осмотримся. Вот здесь какая-то немножко тупиковая ситуация складывается. Потому что по логике, да, получается, что нам нужно вот туда попасть. Значит, будем это иметь в виду. Вот что мне нравится. А смотри, дверь скрипит, а? Это что такое? Это что такое? Совсем, что ли? Вообще. Опа-на. Видишь, здесь лучше не задерживался. Дверь скрипит, конечно. Давай, закрой дверь. Ну, дверь закрой. Смотри, что делается. Дверь нельзя закрыть. Так, вот здесь у нас, я здесь уже был, и я отсюда что-то не очень-то успешно, я бы сказал, нашел выход. Я бы даже сказал, что это, так сказать, отрицательный рост. То бишь, я этот выход вовсе не нашел. И в прошлый раз этим все дело и кончилось. Надо будет как-то, конечно, испытать, вот если так вот полчаса стоять, долбить, будет интересно, толк или нет. Ну, впрочем, я привык к такого рода работе, потому что я же играю на скрипке, а на скрипке... Так же, как и в спорте, очень много чего добывается методом долбежки. Так, мы пришли отсюда. Уйдите вы. Вон, дверь скрипит. Слышите, как скрипят двери? Так, мы пришли отсюда. Значит, давай тогда... А, вот там мы уже были, собственно сказать. Вот там мы уже были. Вот здесь мы прошли. Значит, нам нужно как-то двигаться вперед. Здесь вход в вентиляционную шахту, которая... тут тоже закольцовано. Так, стоп. Ну, вот эти сейчас тут отсюда будут вылазить постоянно. Ну, что я не могу пролезть? Ну, пустите меня, блин. Я хочу вот этого подзаправиться. Так, что, у меня жизнь тратится. Хорошо. Смотри-ка, что. Смотри, что происходит. То есть вот здесь, вот в этой воде я не могу долго стоять. Хорошо. Так, а что я сюда не могу спрыгнуть? Ну ладно, сейчас пересохраню все в случае. Видишь, потому что в воду этот шнур чертов. А сюда мы, наверное, не можем влезть, да? Ну ладно. Давай загрузим еще раз. Так, какое у нас? Подожди, вот это автосохранение. Так, ребятушки, присели, муху съели. В принципе, можно было бы, как это делал агент Скали, попытаться пострелять по вентилятору, может быть, его как-то было. Так, сбить. Слушай, а если я попробую покрасться? Если я вот так вот попробую, подожди.
помедленнее, поаккуратнее и по краешку. Как вы думаете? Нет, никак. Никак. Так, ладно, давай тогда. Вот здесь вот этот отключить где-то, я думаю, можно отключить рубильник. Я даже, в принципе, это уверен. Только где это можно сделать. Так, вот там-то мы отключили, видишь? А тут мы не отключили. Где тут может быть этот рубильник? Вот не тот ли над окном, а? Давай быстренько зайдем. Блин. Быстренько зайдем, посмотрим, сможем ли мы отключить. Значит, это кнопка действия нам нужна. Кнопка действия. Так, подожди. Да, вот, Е. Кнопка действия. Нет, видишь, никак. Никак. Но я думаю, что там какие-то перспективы у нас могут быть. Так, ладно, подожди, еще раз вот здесь. Ну, здесь мы уже были, что смысл сюда ходить? Получается, сюда мы забраться не можем, да? О, вон, видал, что там творится? Я подпрыгнул, да? И там сразу произошел обвал. Может, из автомата попытаться по этой двери пульнуть, а? Ну-ка. Нет. Так, ладно. Ладно, значит, здесь бесполезно. Значит, здесь будем тогда шуровать. Это просто лампа. Это нифига не рубильник. Здесь все заставлено ящиками. Да, и кстати, мы же эти ящики можем с вами все порушить. Может, там что-то есть интересного. Видишь, ничего нету. Ладно. Движемся дальше. Так, этот ящик тоже можем. В принципе, все нам, наверное, не стоит крушить, потому что нам нужно будет еще как-то куда-то по ним залезать. О, видишь? Мы уже вошли в новую зону. Ага, вот это он не хочет, да? А вот так хочет. Так, этот у нас тут уважаемый. А он дохлый. Storage. Ну с этим господином мы тоже уже встречались. Ну, что ты мне скажешь? Да, пошли. Пошли. Я вспомнил. Здесь же у нас полно патронов. Секунду. Оба-на, ты видел? %. И что это? Что я собрал? Так, ладно. И здесь еще, наверное, что-то. Там был... Опа. Что это такое? Это вот я вообще не понял, что это было. Ладно, давай тогда пойдем сейчас наверх. Так, здесь я уже тоже все собрал. Так, пушку взяли. Вот это рубильник, подожди-ка. Ничего. Так, здесь ничего. Давай, иди со мной. Ну и что? Что дальше? Хорошо, я останусь и буду помогать всем, кто здесь окажется. Ну так хорошо. Оставайся. Ну и что, я в тупике. У меня очень плохие предчувствия. Так у меня тоже, друг. Так, здесь наверх нет. Сюда, естественно, я тоже не вылезу. Вот только туда, в эту шахту. Видишь, никак я не могу ничего подвинуть. Может, мне надо было те ящики сюда тащить как-то. Ну так-ка. Возможно, у нас будет больше шансов, если мы объединим наши усилия. Ну так объединяй. Больше шансов. Там у нас ничего нет. То есть он мне может какую-то дверь открыть, что ли? Ну пойдем. Смотри, как он покорно идет за мной. Я думаю, он может мне какую-то дверь открыть. Ну-ка, давай вот эту дверь открой. Вот
вот эту дверь открой. Хорошо, я буду охранять эту зону. Нет, не надо, давай со мной. Черт, давай свалим отсюда. Да, давай свалим. Ага, значит, мне предлагается два варианта. Либо он будет охранять эту зону, либо что. Ну и что мы тут будем делать? Как мне этот рубильник-то отключить? Рано Чё? или поздно это случится. Да уж это понятно. Может, по нему стрельнуть как-то можно? А? Не можно. Так, ну... Пошли тогда сюда. А пусть вот этот остается. Так, может нам вот в эту яму вообще прыгнуть? Что там? Мородная. Я что-то не думаю, что это удачная идея. Здесь коллектор. Здесь мы были. Здесь вот эти шнуры висят мозгопылесосные ужасные. Запуганный ученый. Здесь мы везде были.